что же за игрушку там положили. Да? Так. Так, здесь у нас тролли. Картошка фри, как обычно. И чизбургер там. Давай откроем. Что там нам попалось? Был карандашик из мультфильма «Тролли». Да, и вот такая вот раскраска с заданиями. Наклеечки. А еще самое важное, на карандашик одевается вот такая вот фигурка тролля. Голова, да? Вот так вот и можно раскрашивать, да? Голубой карандашик попался. Настя пошла наклейки уже расклеивать. Ну, мы посмотрим, какие там задания будут, да? Сейчас подкрепимся и пойдем дальше гулять. Да, это все из карамели. Супер. Да, оно все движется. Угу. Очень красиво. Даже колесо обозрения с конфетами, да, Настя? Чудится. Я бы там жила. Я тоже. Класс, да? Там жила. Ну, покажи свою конфету большую. Огроменная карамелька, да? Да. Даже краб... Ой! Даже краб есть, и мышки. И все из карамели. Овечки и жирафы. Овечки, жирафы. Ослики, овечки, обезьяны, мечки, черепахи. Бегемот. Олени. И милый крабик. Ой. И это все из карамели. Класс, да? Да. Мне нравится лодочка, которая плавает Мне тоже. по карамельной речке, да? Мама, мне все И нравится. мне все нравится. Угу. Это все мастерская карамели. Боже, здесь так шумно, ничего не слышно. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал Настена Сластена. Пока-пока!